Вже майже тиждень триває чергове перемир'я на Донбасі. Обстріли з крупнокаліберною зброї вже не лунають по великих містах. Однак люди все ще налякані. Ми в Авдіївці та вирішили запитати у місцевих жителів, як їм живеться між миром та війною. Живемо, намагаємося жити. Вы знаете, не стреляют, да, но все равно страх, что вот-вот может что-то прилететь, это, это страшные вещи на самом деле. Так хорошо, тихо, да, можно выйти по городу, но все равно ходишь с опаской, оглядываешься, все шорохи, все, каждая какая-то жутко. Пустые улицы. Я вот буквально, да, вот полчаса назад я шла в центре города, все равно там, ну, кто-то вот быстрым шагом по своим делам нету таких чтобы вот прохаживались гуляли там с детками все равно люди боятся слава богу мы сейчас хоть можно спокойно ночью поспать а то ж, э, стреляет и не спишь ночь. Ну, бах-бах-бах, осколки летят. Вот. Дети пошли в школу. Сегодня почти 700 учеников пошли в школу. Из них 886 первоклассников. Это большая заслуга. Если год назад, год назад у нас вообще 1 сентября не было. Настреляли. И вот назад э, по городу Белград, Гаубицы, и были убиты, ранены. То есть вот сегодня мы э, можем с удовольствием сказать, что э, это несколько дней мира, это огромная заслуга и украинской власти. Огонь, а вроде нет. Тут...